Приветик! Ну что, не ждали? Не ждали, не гадали. Ха-ха. Тебе не кажется, что они какие-то пришибленные, а? Эй, стой, шеф! Может, нам удалиться и снова выйти на сцену, а? Чарли, я думал, ты на виселице болтаешься. Нет, как видишь, жив-живёхоник. Эй, это я его спас. Пока тебя не было, многое изменилось. Теперь жизнь не сахар. Гляди, чем нас кормит тупорыл. Мир жесток, но мы держимся на плаву. Может, угостишь косточкой, как в былые времена? Стоит ли мечтать о косточке, когда под носом мясная лавка? Чарли, дружище, ты загробастал уже год. Молодчина, я тобой горжусь. Чарли, толкни речь. Умный пес не пропадет зазря. Никогда. Хитрый пес не пропадет, друзья. Я голодал, точняк. Порой не спал. Верня. С трудом поверите, друзья, подружка бросила меня. Врю. Но поднимаюсь и бегу вперед. Ха-ха. Ведь умный пес, друзья, не пропадет. Хороший пес не пропадет. Нет. Хороший пес не пропадет. Меня мучил холод и жестокий голод. Но пусть останусь без хвоста, а доживу я лет до ста. На свободе и без забот. Ведь умный пес нигде, ведь хитрый пес нигде, ведь умный пес не пропадет. Вот именно, ирландское везение. Немецкая спесивость. Во мне есть и тайская кровь. Да ну, английская учтивость. Испанская бравада. Я вовсе не аристократ. И с ними я дружить не рад. Зови меня задрипанной дворнягой. Но только бы не звал меня ты жалким бедолагой. Ребята, поднимай его выше. А теперь меня давай выше, еще выше. Ведь умный пес не пропадет. Гав-гав-гав-гав. Хороший пес не пропадет. Хап-хап-хап-хап. Он голодал. Порой не спал. Пытался быть святошей, но предпочел скандал. Наш город с нетерпением ждет. Пусть голодал я и страдал, и все на свете повидал, но в драке никогда себя в обиду не давал. Пусть песня наша за душу берет. Ведь умный пес, друзья, нигде, ведь хитрый пес нигде, ведь умный пес нигде не пропадет. Хороший пес нигде не пропадет.